На конкурс дети читают стихи. Былин Леонид, 10 лет, город Тольятти. Рима Казакова, без названия. На фотографии в газете нечетко изображены бойцы. Еще почти что дети, герои мировой войны. Они снимались перед боем, в обнимку чуть вырвало рва. И было небо голубое, была зеленая трава. Никто не знает их фамилий, о них ни песен нет, ни книг. Где чей-то сын, и чей-то милый, и чей-то первый ученик. Они легли на поле боя, жить начинавшие едва. И было небо голубое, была зеленая трава. Забыть тот горький год неблизкий мы никогда бы не смогли. По всей России обелиски, как души рвутся из земли. А они прикрыли жизнь собою, жить начинавшие едва. Что было небо голубое, была зеленая трава.